Если вы храпите, у вас есть лишний вес, то с высокой долей вероятности у вас может быть обструктивное ночное апноэ. Про симптомы этого заболевания я записал видео на канале, оно есть, но сейчас хочу поговорить о лечении. То есть классическое лечение — это такая маска, так называемый CPAP по-английски, но недавно, по крайней мере в Америке, FDA, это организация, которая занимается лекарствами, одобрила препарат тирзапатид для снижения веса, для лечения обструктивного ночного апноэ. Так что, в принципе, это одна из опций.